Всем привет! Вы на канале оригами, забавное оригами от Витуси. И сегодня я вам покажу, как сделать кошелечек оригами. Для этой работы нам понадобятся ножницы, карандашик, фломастер или ручка, наклеечки, линейка и цветной лист бумаги. Берем цветной лист бумаги, сгибаем его пополам, вот так вот, аккуратненько следим. Это оригами, он должен быть красивый. Сгибаем, потом сгибаем еще его как бы вдоль. Вот, еще раз пополам. Все аккуратно. Потом разворачиваем и сгибаем листки к центру, отступаем по 5-6 сантиметров. Ну, там можно не спать. И так делаем все листки. Когда все листки сделаны, беру и отмеряю линейкой от вот цветного листка бумаги, от конца отмеряю 1 сантиметр и ставлю палочкой. Вот, я везде отмерила. И теперь давайте согнем вот этот уголочек к вот этой нашей пометочке. Раз, согнули. И со второй стороны все точно так же. 2 согнули. Вот. Теперь вот этот вот прямоугольник, вот эту грань берем, поднимаем до нашей центральной линии. И вот эту вот нашу вторую тоже берем и поднимаем к центральной линии. Тут не должно оставаться расстояние и белая бумага. Переворачиваем. Видите, у нас вот эта вот часть бумаги гладенькая. Теперь берем и вот эту вот нашу бумагу сворачиваем тоже опять до центральной линии. Раз, свернули. Аккуратно, у нас уже много слоев, следите за бумагой. И 2 слоя. Теперь вот это развернем вот так вот, да? Напополам. Можно ставить его так, а можно взять и вытащить вот отсюда вот такую вот крышечку. Теперь мы берем и украшаем наклейками нашу крышечку. Вот. И пишем, кому это мы сделали. Я, например, это сделала своей мамуле. Я написала, поставила там знаки восклицания. Этот кошелечек очень прикольный, мне нравится. Всегда можно что-то в реале положить такое. Можно, кстати, подарить кому-то. Очень прикольная штука, легко делается. Ну и даже просто взять с собой денежки, взять. Спасибо за внимание, что смотрели. Ставьте лайк, подписывайтесь именно на этот канал, на мой второй канал. И спасибо, что смотрели, пишите в комментариях, получилось у вас ли такой кошелечек или нет. Спасибо всем, пока!